Всем привет! Выехал я на рыбалку сегодня, поконтачить налима решил. Вода у нас начала прибывать. За сегодняшний день, наверное, полметра, а может и к метру стоя прибыла вода. Думаю, налим должен зашевелиться сейчас. На Енисее еще подвижки не было пока. Думаю, надо успеть порыбачить. В общем, я уже на лунке. Здесь какую-то продолбил. У кого-то что-то стояло. Рыбачу на ерша, на живого, с мигалкой. Посмотрим, что будет. Вот на таком корыте, ну это получается пенка от снегохода. Переплывал за берегу. За берега, наверное, метров 15, наверное, 20. Ну, обратно поедем, покажу. Кстати, на пеночке вообще нормально передвигаться по воде. Она не только хорошо за снегоходом идет, но еще и плавает отлично. Опа! Есть, друзья! Первый налим наш. Че, Ричард? Налимчик? А палочку, вырубалочку взять? Красавчик. Давно уже не ловил налимов. Хорошо клюнул, кстати. Кстати, я мигалку снял. На мигалку вот одна поклевка была и больше не было. И ершу, короче, живот спорол. И вот не прошло и 5 минут, как клюнул. Опа, друзья. Еще один. О, альбиносы какие-то. Вот этот неплохой, кстати. Наверное, килограмма 4. Иди, уйди. О, какой-то альбинос, смотрите. Белый весь, как поганка. Видите, что-то у него с глазом еще проблема. Налим альбинос. Тут уже достойненький налимяка. Ну вот, чувствую, вот. Какой-то маленький вообще. О. Ричард, тебе пойдет на суп? Уйди. Ричарду на суп пойдет. Сейчас рыбы нету. Возьму и этого. Говорю же, какой-то маленький цепляет. На, это твой будет, малыш. Есть, друзья. Этот неплохой. Вот этот отличненький. Около 4 килограмм, наверное, есть. Пацаны там тоже сидят, не знаю, клюет, что нет у них. Так изредка поворачиваюсь, что-то не видно, чтобы что-то тянули. Опа. Есть. Вот тоже. О, этот еще меньше, чем тот. Того можно и отпустить. Стой. Пущу его. Если Ричард его не съест. Ричард, толкай его в лунку. Пусть живет. Осенью поймаем. Подрастет. Че, за ним хочешь прыгнуть? А?
Все, иди ложись. Ты так спишь хорошо, когда не мешаешь, блин. Сейчас начнешь опять. Иди ложись. Как клюнет, я тебя позову. Оба. Капец. Аж на это порвалась. Блин, сошел. Прям вот здесь. Козел. Думаю, что такое-то? Подсек еще плохо. Неплохой был налимчик. Проволока сломалась. Так вот сделаю. Проволока сломалась, и все. Плохая подсечка была. Оба. Это уже неплохой стандарт идет. Около 4 килограмм тоже. Отрешал уже рожки и ножки. Но еще на налима, думаю, хватит на одного. Или уже не хватит. Сейчас посмотрим. Я думаю, еще на одного хватит. О. Ричард даже не встает с места. Замерз. На рюкзачке пригрелся. Отлично, отлично. Что получается, 6-й уже. Одного отпустил. Нормально. Еще один альбиносик. В копилочку. Альбиносика еще одного. Сейчас перед этим у меня батарейка села на камере. Тоже поклевочка была. Почти вытащил. Сорвался прямо здесь возле лунки. Тоже неплохой был. Сейчас где-то с полчаса, наверное, затишье такое было. А потом вот раз сорвался, и следом вот этот альбинос попал. Опа. Еще один. Тоже неплохой. Белые, белые все. Ерша, отдай. Один за одним поперло что-то. То тишина, то тишина. То раз-два и клюет. Друг за другом, можно сказать. О, тоже неплохой. Неплохой, неплохой. Ай! Козел, блин. Ну вы видели, да? Капец, ерша сожрал. Ай. Ладно, у нас есть еще селедочка. Ну-ка, сейчас этого попробую. Уйди, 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 фу.
здесь еще клюнет. Козел какой, а. Прямо вот, блин, на выходе. Налим неплохой, кстати, был. Килограмм 6 точно был. Если не побольше. Опа. Опять за губу держался. Козел. О, разорвал губеху. Селедки нету. Да, селедка на один раз. Потому что она мягкая уже. Где ерш? Капец, Ричард, ты ерша съел. Ну ты, блин, даешь. Значит, селедку не получишь. Че смотришь? Не получишь, я сказал. О, икряная. Сейчас налим, на икру клюнет. Стопудово. Опа. Опа. Ну и чё ты там? Че, за брюхо куда-то поймал, что ли? Ничего не пойму. Ну-ка, Ричард, отойди. Так ничего не видно. Ничего не пойму, что там такое-то. Что-то зацепился просто. Уйди, уйди, а то тебе по голове дам. Десятый, друзья. Селедки сразу фарш получился. Ну, думаю, еще налимчика можно будет на нее поймать. Что-то я не понял, тут что такое-то, то ли веревка, то ли что ли была. Вроде ничего нету. 9 штук взял, одного отпустил. Домой буду собираться. Время уже 1 час. Да и хватит на сегодня. Если что, завтра, может, еще приеду. С этими надо сперва разделаться. Мелкого точно. Да-то Ричарду уху сварю. Ну вот, друзья, за берега. Ну сколько? Ричард, аккуратней будь. Ну сколько здесь? Даже больше, чем на 15. Ну где-то метров 15-20, в общем. Ричард, поехали. Залазь. Давай, залазь. Залазь. Ричард, залазь. Давай. Прыгай. Опа. Оп. Все, давай, иди вперед. Ну стой. Все.
отчаливаем и погнали. Лед уже подстыл. Все, приехали. Ну как-то вот так, друзья. Вы сами все видели. Все, можно сказать, я дома. Осталось только доехать. И я точно дома. Ну а с вами я на сегодня прощаюсь. До новых встреч. Всем пока. Надеюсь, было интересно посмотреть сегодняшнюю рыбалочку, сегодняшний клев. Ну и в принципе обстановку сегодняшнюю.